Оверлок Toyota с очень серьезной поломкой. Очень серьезной. Значит, женщина шила какую-то толстую ткань. Возможно, даже джинсу. Она мне сказала толстую. Я не знаю, может, какие-то спортивные штаны тоже. Трикотаж бывает очень толстый. И, значит, заехала на толщину. Еще и на скорости. И вот посмотрите, я разворачиваю оверлок, ну я его уже разобрал. Разворачиваю оверлок, и вот посмотрите на эти звездочки, вот. Полушестерни называются, правильно. Вот, одна треснула, кусок отлетел. И смотрите, обратите внимание и на белую. Она тоже треснула, даже прокрутить не могу. Вот, здесь трещина, а здесь и еще сильнее видно, лучше видно. Вот она, трещина. И значит, купили новые детали. Будем менять. Оверлок вообще не рабочий, конечно. Она попросила срочно, надо сделать, пожалуйста. Это заказ горит, надо сделать. Как ты сделаешь? Ее даже невозможно заклеить. Можно заклеить, но это что, на час, на два, и потом что делать? Вот они пришли. Новые. Одна и вторая. Они под одним и тем же кодом. Один и тот же код. Сейчас скажу код какой. Будет правильнее, если скажу сначала модель оверлока и потом код этой детали. Значит, это оверлок Брайзер модель 3034D. Вот. Может, кому действительно пригодится эта информация. Сейчас я покажу, как он выглядит. Вот его крышка передняя. Неплохой оверлок, хороший оверлок. Видно, что его использовали прям по назначению. Весь пыльный, грязный, не смазанный. Но это все уберется после замены звездочек, смажется, соберется корпус, и после сделаю видео, как он работает. Сейчас он никак не работает, потому что подклинено шестерни. Покажу видео, как он шьет, как работает.